Дом этот получается эконом-класса. Эконом-класса он в первую очередь, потому что вот такие вот у нас замечательные потолки, которые я достаю рукой. То есть после того, как мы здесь сделаем потолок и стяжку, у нас будет высота потолков, ну, примерно 2,46-2,48. Что, в принципе, даже ниже, чем климатическая норма для нашего пояса. Вот, но сейчас тут около 2,60, чуть-чуть меньше. То есть все согласно СП, согласно СНИПам, все это нормально. Но если для вас вот вообще в принципе высота потолков это не решающий фактор, как для меня, потому что я ростом под 2 метра, то милости просим.